Вот по просьбе трудящихся или вообще моих знакомых, и тем более вот приезжих моих друзей, новых друзей, приехавших в Тбилиси, я составил вот эту вот подборку этих маленьких миниатюр, этих маленьких рассказиков, которые из моих воспоминаний родились или описанные со слов моих близких. А эти близкие, многие из них участвовали в группе «Одноклассники». Тифлисы была такая группа, и сейчас она есть. И вот кое-кто, мне совсем недавно, вчера еще один мой друг и однофамилец Рубен Киракозов рассказал одну историю, которую я тоже сюда включил. Начну с кинотеатра «Исани». Кинотеатр «Исани» располагался в дальнем конце Авлабара, там на границе с Исани районом. И вот там был публика там была своеобразная из соседней Долабаурской улицы. А Долабаурская улица населена была в основном ремесленным людом, таким невзыскательная публика, непосредственная, как дети. И вели они себя в кинотеатре, соответственно, так, хотя и взрослые мужики. И вот читаю. Однажды в кинотеатре Исани шел нашумевший американский фильм «Свидетель обвинения» по рассказу Агаты Кристи. В фильме играли знаменитые Чарльз Лоутон и Марлен Дитрих. В то время Исани был самым крайним кинотеатром в той части города и посещался жителями более дальних окрестностей. Однако завсегдатаями были жители соседней Долабарусской улицы, как я и упомянул. Возле кассы постоянно выстраивалась длинная очередь. Нередко тем, кто становился в его хвосте, приходилось дожидаться продажи билетов на следующий сеанс. А нетерпеливых посетителей обслуживал некто Арам. У него всегда были билеты вдвое, а то и втрое дороже их стоимости. Как-то я решил пожертвовать своим терпением ради этого нашумевшего детектива и выстоял длинную очередь. Однако во время сеанса моего терпения уже не хватило, поскольку приходилось выслушивать громкие комментарии публики. Сначала просмотр сопровождался эмоциональными возгласами в зале «Ах, то!». Затем оттуда послышались реплики «Вот кто убил, вот!». В ответ последовало категорическое возражение и споры «Нет, совсем не он, наоборот, а это она!». О нормальном просмотре фильма не могло быть и речи. В итоге пришлось упустить момент главной развязки в фильме и узнать, кто все-таки оказался истинным виновником преступления. То было моим первым и последним посещением этого кинотеатра. А после краха советской системы и всего этот кинотеатр вообще закрылся, его перепрофилировали в драматический театр Зины Кверинчеладзе. Но вряд ли это лучшая исполнительница роли Антигоны в театре Руставели удержала бы как следует внимание долабаурских завсегдатаев. И в самом деле, спустя некоторое время тот театр закрылся, и там открыли магазин сапожных принадлежностей. Но этот магазин тоже долго не продержался. Что сейчас там, понятия не имею. Игра в кочи, эта миниатюра называется. Я отношусь к тому поколению тбилисских мальчишек, для которых игра в кочи была обыкновенным явлением. Кочи – это костяшка, надпяточная кость овцы. Надпяточная овечья кость для нас была эквивалентом чуть ли не тогдашней мальчишеской валюты. А имелось в виду грецкие орехи. Обменивать. Или на что-то другое обменять можно было. То есть кочи – это было своего рода деньги. И вот этой игрой под названием «Бабки», говорят, увлекался Пушкин, Петр I, Суворов, такие великие. В Средней Азии эти кости называют альчиками. Кстати, в нашей терминологии одну из плоскостей этой кости называют алеч, противоположную тохан. А вот широкие плоскости – это тап и чик. Откуда это название, я не могу сказать, не знаю.
В нашей семье эту игру родители не поощряли, особенно моя бабушка Машо. Она считала ее хулиганской, от которой один шаг, чтобы стать азартным заристом, втянутым в криминальную среду. Заристы – это те, кто играли в кости. По ее мнению, заристы стягивали молодежь и могли довести до такого состояния, что проиграли бы большую сумму денег или целое состояние, дом. А бывали случаи, когда кто-то проигрывал родную сестру, примерно как Азамат у Лермонтова. Один кочи приравнивался к паре-тройке грецких орехов, которыми можно было расплатиться после проигранной или выигранной игры. А однажды мой друг Людвиг Харатов перед самым Новым годом выиграл целый килограмм орехов и счастливый принес домой. А когда он радостно показал это свой трофей своим родителям, его тоже ждала взбучка со словами «Сегодня кочи, а завтра что?». Шаловливых мальчишек моя бабушка называла почему-то «отчаянный», иногда в сочетании со словом «пожарник». «Отчаянный пожарник», так она называла моего двоюродного брата, он был шаловливым. Почему-то в нарицательном смысле к этой гуманной и полезной, нужной профессии. Однажды бабушка подобрала выпавшую из моего кармана любимую джилу. Джила – это фаворит в коллекции вот этих костей. То есть самая любимая, самая такая наигранная. У нее обычно бывало вот в этом валече или тохан просверленная дырочка, и там заливалось олово или свинец. И она всегда садилась на алеч или на тохан. Вот это было очень важно, потому что в игре... То есть это что за игра? Ставился в ряд эти самые кости, очерчивался круг, и со стороны выбивали вот эти самые за круг, вот эти кости. Кто его выбит, тому и доставалась вот эта кость. Этого было достаточно, чтобы бабушка запаниковала. Тут же было доложено моей маме. В итоге состоялась конфискация, и я лишился своей любимой игрушки. И по сей день, вспоминая тот случай, мне становится грустно. Кстати сказать, во время игры упоминались разные термины, смысла которых мы и не знали, но ими обозначался тот или другой прием броска джилой. И только спустя многие годы я расшифровал один из терминов «сприм на минос». На самом деле, по моей версии, это означало искаженное из русского «с прямой на вынос», то есть из круга. А вот что означало «гакникато» до сих пор не могу расшифровать. Авчалури. Эта игра Авчалури тоже была популярная среди мальчишек. Ну, среди девочек прыгалка, а у нас была Авчалури. А в Убане у моего друга Ивана Гулиева, он в Харпухе жил, ребята особенно увлекались этой игрой. Авчалури – это тряпичный мячик с кукурузными и пшеничными зернами, который подкидывалось тыльной стороной ноги, одной или обоих ног. Среди убанских у Ивана чемпионом был мальчик по имени Джемал. Его рекорд доходил до 100 подкидываний. А однажды в пасхальный день к нашему соседу, дяде Илью, пришли гости. И с ним был мальчик, который, по словам его дяди, может подкинуть Авчалури чуть ли не 1000 раз. Никто этому не поверил. И тогда дядька предложил всем выложить по 2 крашеных яичка, чтобы мальчики продемонстрировали свои умения. Оказалось, дядька говорил правду. В итоге он вместе со своим племянником унесли почти 40 штук пасхальных яиц. Красных, желтых, зеленых, синих. Вот Авчалури. А сейчас я хочу переместиться в район, где живу я, поблизости от знаменитого парка Муштаид. В этом парке Муштаид открылась первая в Советском Союзе детская железная дорога.
Этот парк Муштаид связан с большими, очень интересными аттракционами. Для того времени это был любимый сад. А рядом с Муштаидом был еще другой сад, сад Горгиджанова. Там был же кафе «Шантан», где выступала знаменитая Маргарита, то есть кумир знаменитого Пиросмани, художника, который подарил ей, как гласит легенда, 1 000 000 алых роз. Старожилы хорошо помнят единственного в Тбилиси в то время негра, работавшего в пожарном ведомстве. Но мало кто знал, что его фамилия была Башир, а фамилия Шамбе. В 8-летнем возрасте он оказался в Тбилиси благодаря Горгиджанову, тогдашнему владельцу сада Муштаид. А рядом же еще сада, второго сада, где сейчас Мускомедия располагается, это назывался сад Горгиджанова, в котором процветал кафе «Шантан», и где выступали приезжие шансонетки, а на эстраде ублажал слух многочисленной публики струнный оркестр из гитар и мандолин маэстро Сарьева. К великому восторгу горожан впервые Башира везли через весь город на белом ослике и прямо в тот сад. И с годами он уже повзрослевшим и возмужавшим верой и правдой служил делу пожарной безопасности в этом саду. В 1923 году режиссер Перестяни привлек его играть в фильме «Красные дьяволята» на киностудии Госкимпрома. Башир женился на русской женщине, и их сына звали Коля. Тот тоже пошел по стопам отца и служил по пожарной линии в системе Министерства культуры, курировал городские театры. А в молодости он участвовал в массовках театра юного зрителя. Вот тогда он и взялся организовать драм-кружок в 13-й мужской школе на улице Кооперации. И когда тамошние школьники, а с ними и мой друг Игорь Нагорный, светлая ему память, рассказавший об этом случае, спросили Колю: «А в каких ролях вы выступаете в ТЮЗе?» Он с гордостью ответил: «Вы смотрели спектакль «Овод» с Урусовым в главной роли?» Получив утвердительный ответ, он продолжил: «Помните, когда овода расстреливают, и выходят солдаты с винтовками, а их командир кричит им: третий справа, выровнять шеренгу. Вот третий справа – это я». Так за Колей и осталось прозвище «Третий справа – это я». Кстати сказать, вот этого самого Башира Горгиджанов чуть ли не усыновил. И сделал из него человека, и даже потом, по-моему, был шафером на его свадьбе или кто-то из его близких. Вот так вот было. Бокс. Однажды в моем детстве мама дала мне деньги и отправила стричься. Парикмахер спросил: «Как тебя постричь, бокс или полубокс?» Не знаю, что он подразумевает, я уверенно потребовал прическу бокс, как более достойную настоящего мужчины. И тогда мастер начисто выстриг мне затылок, оставив на темени почти нетронутую густую копну. Когда я пришел домой, мама ужаснулась. Она схватила меня за руку и повела обратно к тому пиначу. «Изуродовал ребенка, разве так стригут детей? И на что он теперь похож?» «Он сам выбрал бокс», — оправдывался парикмахер. «Бокс или чидаоба? Я не знаю. Чидаоба — это борьба по-грузински. Только сейчас же подправь ему затылок, чтобы хоть как-нибудь сглазить такой ужасный резкий переход». Спустя годы, когда я постригся в Питере, вот там я услышал, кажется, истинное название желаемой для моей мамы прическу – подканатку, которую теперь вряд ли употребляют в наших краях. Подканатку только там я слышал. Здесь никогда. Ты когда-нибудь слышал? А вот тоже парикмахерская тема – мода на Пушкина. Как бы в ответ вот на этот случай Михаил Татеосов написал вот там в этой группе «Одноклассники», как в начале 60-х годов в Тбилиси, в его Убане, где он проживает, в Соолаке,
поселился парикмахер, армянский репатриант из Франции. В Армении таких прозвали ахпарами. Он открыл свою мастерскую в самом центре, во дворе на углу улицы Лермонтова и Махарадзе. Кажется, так. Да. Клиенты звали его Бопре Авак. На французском это слово означает «цирюльник». Говорили, что его племянницей была известная эстрадная певица Рози Армен. Бопре быстро обзавелся обширной клиентурой. У Бопре были парикмахерские щипцы необычной конструкции, привезенные им из Парижа. Как и на чем он разогревал их, для всех было загадкой. Благодаря этим щипцам у него стала умножаться клиентура, и все местные модницы стали ходить с завитыми волосами. Вдобавок и почти все убанские мальчишки к их великому восторгу стали навивать себе кудри а-ля Пушкин. Нередко ровно в 16:00 Бопре закрывал свою будку и куда-то торопился. Никакие просьбы и уговоры не помогали остаться и обслужить хотя бы еще одного клиента. Но вскоре кто-то раскрыл его секрет. Бопре спешил идти брить покойника. И тогда мода на Пушкина у мальчишек сразу же прекратилась. Да и клиентов постарше тоже заметно поубавилось. Позже Бопре Авак куда-то исчез, по-видимому, обратно во Францию, как и многие другие армянские репатрианты. Мой приятель Томас. Как-то я встретил его на дезертирском базаре. Вместе мы учились в музучилище, он играл на виолончели. Но потом, впоследствии, пел в государственной капелле в группе басов. А еще и пел в церкви Александра Невского. Мы давно не виделись и, обрадовавшись встрече, разговорились о том, о сём, вспоминали общих знакомых. Вдруг к нам грубо обратился стоявший за прилавком малосимпатичный торговец. Потребовал отойти в сторону, якобы мы заслоняем от покупателей его товар. И тут Томас рассвирепел. «Знаешь, с кем разговаривать? Мы оба потомственные горожане. Имеем право стоять везде, где нам захочется». Торговец на миг смутился, а затем с ехидством парировал. «Только не скажите, что вы потомки того фасана, Хохоби, которого подстрелил царь Вахтанг Горгасал, после чего и основал нашу столицу». Я радостно захохотал. А ведь и правда он потомок Хохоби. Его фамилия Хохобашвили. Хочешь, паспорт покажет? Контрабасист Сенажинский. Почти на всех в городе симфонических концертах среди публики выделялся симпатичный старичок, о котором я позже узнал, что это был ветеран среди контрабасистов Сенажинский. Вот имя не помню. Кстати, его внук тоже был контрабасистом, работал в оркестре у Кахидзе. И сын этого контрабасиста тоже ударником был в военном оркестре. Я даже ему помог однажды приобрести малый барабан. У Эдика Вартанова купили. Так вот, спустя годы бывший инспектор оперного оркестра флейтист Нодар Хоперия рассказал мне о комичном случае, когда после окончания войны их труппа поехала выступать в Горжоме. В те дни там отдыхал, не знаю, то ли Иосиф Виссарионович, то ли Лаврентий Павлович, а может и оба вместе. Сенажинский вместе со своими коллегами-контрабасистами едва уместились в самом конце небольшой оркестровой ямы местного театра, по левую руку от дирижера. И прежде чем тот подойдет к своему пульту и взмахнет палочкой, контрабасисты приноравливались в тесноте, стараясь не задеть локтем соседа, и старательно водили по струнам. Вдруг, откуда ни возьмись, рядом с ними притиснулась пара-тройка мужиков и молча замерла на месте. Столько же появилось на противоположной стороне ямы, возле ударников.
Удивленный Синожинский, ничего не подозревая, кроме как эти мужики тут находятся в качестве хористов, захотел удостовериться своей версией. «Ребята, вы из банды?» «Что? Да как ты посмел?» – громко заорал самый крупный амбал. Схватил музыканта за шиворот и подтащил в кабинет администратора театра. В оркестре начался переполох. Инспектор оркестра и с ним вся дирекция театра побежала пояснять телохранителям вождей страны, что слово «банда» на жаргоне оперных знатоков означает дополнительный состав к оркестру или к хору. И после этого насмерть перепуганного контрабасиста вернули на свое рабочее место. Но опять-таки впритык с теми мужланами. И тут в самый раз уместна, наверное, пословица «в тесноте, да не в обиде». Сапожники. О сапожниках говорят, что якобы они выпивохи и матерщинники, и интересы, мол, у них ограничены. А вот мой друг Иван Гулиев, сын опытного мастера-закройщика, с этим не согласен. В сапожных цехах, где он работал долгие годы, достаточно сообразительных и продвинутых мужиков, прекрасно разбирающихся в политике, они отменные шахматисты, почитатели искусств. Хотя есть и немало, соглашается Иван, примитивных любителей побалагурить, потрунить над простачком. Однажды, в юные годы, Иван во время школьных каникул пошел подработать в одном из таких сапожных цехов. Там его подозвал некто Уставолод, попросил отнести в подсобку его оселок и подставить под воду из крана. Дескать, абразив нужно размягчить, чтобы лучше затачивал сапожный нож. Иван взял брусок и серьезным видом отнес в подсобку, слыша за спиной едкие смешки. Спустя четверть часа Иван деловым видом сообщил, что оселок чуточку размяк, но еще не дошел до нужной кондиции. Уста пришел в восторг, его розыгрыш удался. Вся дюжина сапожников и закройщиков заметно развеселилась, расслабившись после однообразной работы. Но вот когда мастеру понадобился его оселок, он обратился к парню. «Джигароджан, уже достаточно размягчать, принеси, пожалуйста». Иван покорно пошел в подсобку и сразу же, вернувшись, трагично сообщил: «Вай, оселка нету». «Как так нету?» – удивился Уставолод. «Наверное, растаял, как мыло». Не моргнув глазом, воскликнул парень. От изумления у всех в цеху отвисли челюсти, и тут же разразился всеобщий хохот. А кто-то из сапожников едко бросил опростоволосившемуся Володу: «Эх ты, хотел из парня масхара сделать? Он сам устроил тебе 1-0. Он же из 7 потомственных обувщиков, а не сын какого-нибудь балетмейстера». Фотоателье я назвал это. Как-то раз в фотоателье, кроме Гумащану, пришел взволнованный клиент. Ему надо было как можно срочно увеличить фотографию покойного родственника. Узнав стоимость срочного заказа, попросил сбавить цену. Рома согласился и предложил еще и на выбор 2 рамки со стеклом. Клиент выбрал ту, что красивее и дороже, но снова попросил уступить цене. Рома опять согласился. И вдруг у клиента зазвонил мобильник. Из разговора Рома невольно узнал, что келех, то есть поминки, намечен на 200 человек и уже заказано 100 литров вина, но для такого количества недостает еще одной 20-литровой бутыли, боци у нас говорят. Вот тогда Рома не сдержался. «Уважаемый, ну что случится, если твои гости выпьют на 2-3 литра меньше, и тогда бы тебе не пришлось так мелочно торговаться со мной». А сейчас тема мороженое.
Однажды летним вечером, когда почти все жильцы нашего двора вышли прохладиться после дневного зноя, к нам во двор зашел мороженщик и заголосил так, будто ему наступили на больную мозоль. «Аба свежий, горячий, мороженый, на разрез!» На разрез обычно продают арбуз, гарантируя его спелость. Естественно, все заулыбались, решили его подколоть. Потребовали показать, как это так на разрез. Он ответил: сначала купите, потом покажу. Получив деньги, он достал из ящика брикет мороженого и замахнулся на него острым ножом, вот-вот готовый вонзить в холодную сладость. И так он проделывал со всеми, но никто из покупателей не соглашался на такую проверку спелости. Так, со шуточками и прибауточками ему удалось распродать почти весь свой товар в нашем дворе. У моего дзмакаца Алика Мамулова в его истории много всяких хохм. В одно время он профессиональный фотограф, великолепный, все никак не уговорю его провести его персональную выставку. Он работал в институте эстетики. И тогда только-только входил в обиход товарный знак, такое понятие. И однажды из провинции приехали какие-то люди и заказали товарный знак. И главным художником, кстати, в этом институте эстетики был Роби Кондаксазов, наш старший друг, замечательный человек и художник. И вот когда ему, этим клиентам, сказали, что придете через неделю, из этой провинции приехали люди и забирать этот товарный знак, но они не представляли себе, как выглядит этот товарный знак, на всякий случай пригнали грузовик и открыли борт. И когда увидели, что это маленькая фитюлька, они, обомлевшие, уехали обратно. Это история «Мальчик». Этот случай произошел с одним водителем маршрутки Тбилиси-Тель-Авив. А рассказал мне об этом мой друг Рубен Киракозов, мой однофамилец и друг. Как-то раз в августе жара, водитель везет пассажиров в центр, столицу Кахети, а там еще жарче. Ну, наконец он добрался до этого конечной остановки, и захотелось ему сегодня такого холодненького мороженого поесть. И смотрит в конце, метров с 200 или 100, мороженщик знакомый. Ехать туда было ему неохота, заводить мотор, да и рядом мальчишка на велосипеде. Он дал ему $2, говорит: пойди, Геноцали, купи 2 штуки, одну тебе, одну мне. И когда тот приехал, облизывая мороженое, возвращает ему $1. Это вам сдачи, потому что у него всего 1 штука осталась. Однажды моя мама и моя сестра на меня накинулись: что ты натворил в школе? Я думаю: а что я натворил? Вон, папу вызвали к телефону. Директриса позвонила. Я обомлел, начал думать, что я натворил, что я такого наделал. Наверное, не доложил, что сломал этот Шалопай Григорян парту, или там нарисовал там порнографию, или там еще что, или то, что мы на шатало сбежали, не знаю. И вдруг папа повесил трубку и говорит: да, что такое? Вы знаете, они попросили меня, чтобы мы на работе у нас на заводе на их имя зачислили металлолом. Я, романтично настроенный, там, пионерскую правду читающий, там, что Абакан, Тайшет, тогда, как раз тогда собирали металлолом для этой железной дороги. И вдруг такая махинация, и у меня все оборвалось. Какие они педагоги, я думаю. А вот этот канал замечательный, подписывайтесь на этот канал, очень рекомендую. Вы еще многое на этом канале интересно услышите.